И вот перед следующей песней, недавно была очень сложная операция у Евгения Александровича Евтушенко, наш великий поэт. Живет он в Америке уже давно, старенький. У него очень, очень была тяжелая операция. И я на его стихи написал песню, которую спою после, того, как прочту свои стихи еще. Посвящение березам России. Это я написал вот буквально в начале этого года. «Жизнь свою, березам России называется, жизнь свою перелистаю, что останется? Россия. Для кого-то это тайна, для меня святая сила. Сыт залапанной любовью, не развратничаю с нею. Как-то сразу взял и понял, не смогу и не сумею. Ничего не потерявший, выше Бога не нашедший. Я любил ее вчерашней, я люблю ее пришедшей. Здесь впервые был разбужен, здесь паслись мои стрекозы. Здесь в небес святую лужу плакали со мной березы». И песня называется «Белые снеги», стихи Евгения Евтушенко. Идут белые снеги, как по нитке скользя. Жить и жить бы на свете, но, наверное, нельзя. Чьи-то души бесследно исчезают вдали, словно белые снеги, улетая с земли. Идут белые снеги, и я тоже уйду. Не забочусь о смерти, и бессмертия не жду. Я не верую в чудо, я ни снег, ни звезда. Я больше не буду никогда, никогда. Я думаю, грешный, ну и так ли я жил, что я в жизни поспешной больше жизни любил. А любил я Россию всею кровью, хребтом, ее реки в разливе, родники подо льдом. Дух ее пятистенок, дух ее сосняков, ее пушки на стенику и ее стариков. Мне бывало не сладко, я не шибко тужил. Пусть я прожил нескладно, для России я жил. И надеждою маюсь, полон тайных тревог, что хоть малую малость я России помог. Пусть она позабудет обо мне без труда, только пусть она будет навсегда, навсегда. Идут белые снеги, как во все времена, как при Пушкине Стеньке и как после меня. Быть бессмертным не в силе, но надежда моя, если будет Россия, значит, буду и я.